Затем мы подарим этот, как его, Сидор. Но мы должны определить то ли пару, то ли абсолютного чемпиона. Там где пары, там, там пара. Итак, Володя Шепетовка. Володя Шепетовка. Люба, Люба, Володя Шепетовка. Осталась последняя номинация «Краще вышиванка». Вышиванка. Да-да-да. Все, все хорошо видно, да? Семья. Полная тишина. Если вы считаете, что семья была лучшая, ей аплодисменты. Я понял количество децибелов. Итак, э, медалист. Медалист, аплодисменты. Музыка нет. Я должен слышать аплодисменты. Так, э, с пуражкой, казак, ему аплодисменты семья на первом месте идет. Участника под номером 4. Давайте ему поаплодируем. Э, ну, это бразильская вышиванка в украинском стиле. Ему аплодисменты. Я понял. Это супер вышиванка. Я понял. Слабые аплодисменты. Ребенок. Ребенок вышиванки. Нет, девчоне аплодисменты. Папа, не включайте мотоцикл. А этому парню. Но он не дотягивает, пока ребенок на первом месте. Вы пара, да? Вот это нашему казаку в черной вышиванке аплодисменты Сузуки я понял, вы пара наши девчонки человеку, который в моточубе участвовал, аплодисменты пара, пара моточуб аплодисменты карпатский стиль, украинский аплодисменты дорогие мои, судя по вашим аплодисментам, сейчас, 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 сейчас. Или они, или малой. Сейчас, решим, решим все вместе. Итак, за малого.